Ребят, Tandil TD98 Pro ATV. Да, именно вот эти вот три буквы. Приставки говорят о том, что здесь появился Android TV. И появился он не в плане того, что он полностью Android TV. Нет, здесь появилась вторая часть, как это делают, например, такие именитые бренды, как Asus, когда в свой проектор встраивают микро такой типа флешки, и там по сути внутри стоит отдельный стик. Кстати, здесь стоит стик от Skyward Digital, достаточно именитый бренд. И здесь Android TV на AMLogic S900 5Y4. Правда, почему-то 1 гигабайт памяти. Хотя, учитывая то, что нет доступа к внешнему USB именно у Android TV версии, потому что USB у нас здесь, мы сейчас посмотрим интерфейсы, нет доступа к внешнему USB, и в принципе ему нужно воспроизводить только стриминг, он со стримингом справляется. YouTube, Netflix, кстати, Netflix сертифицированный, также мы там смогли запускать все украинские сервисы и, конечно же, там какой-то гонять телевидение через OTT сервисы. Все справляется, имеет средний Wi-Fi примерно 130-170 мегабит, и на этом его прелести заканчиваются, потому что на 1 гигабайте очень много не разгуляешься. Производитель заявляет наличие HDR10 Plus и MEMS. Про MEMS я сразу говорю, я подтвердить не могу. MEMS это уплавнение. 24 кадра Motion Test он не проходит. Мы подключали внешнее устройство через HDMI и ничего подобного у нас не вышло. Хотя с USB он действительно декодирует HDR ролики. Он очень яркий. 3000 ANSI и прям вот, ну, очень яркий. Очень. Мы прям вам покажем, и мы тестировали полностью на освещенном помещении. Полностью вся съемка была на освещенном помещении, отлично все отрабатывало. Но дело в том, что я вам скажу, полный обзор именно Tandil TD98 Pro есть в описании под видео. Там вы можете увидеть именно тест на часть, которая без ATV. Хотя здесь я, в принципе, сделал достаточно полноценный обзор. Что у нас есть из интерфейсов? HDMI 1, HDMI 2, есть USB-шка, которая не подсоединена к ATV, а подсоединена к внутренней системе самого проектора, есть SPDIF, есть 3.5 выход, здесь многоканальный звуковывод, и мы видим, у нас есть басовая диафрагма. Басовая диафрагма позволяет делать действительно хороший, достаточно хороший среднебюджетный звук. Я не говорю, что он прям отличный, нет, как у среднебюджетного телевизора, но при этом басистый, громкий и достаточно четкий. И у него есть камеры автофокуса, автокейстоуна, автообхода препятствий. У него действительно все эти технологии есть, они поддерживаются. У нас здесь есть винт регулировочный угла наклона и в принципе больше ничего. Резиновые ножки есть. Кстати, а где у нас есть где у нас есть крепление либо фильтр? Где у нас отверстие для фильтра? А ну смотрим. Ага, а нету. А нету отверстия для фильтра, хотя здесь по идее закрытая оптическая система. Давайте сейчас, перейдем, посмотрим, что заявляет производитель. А после этого мы уже с вами будем его тестировать. Кстати, по пульту. Пульт у нас Android TV пульт, так, Google пульт, как я его называю, с выбором источников входа, с кейстоуном. Видите, у нас фокус можно мануально, можно автоматически менять. Есть кнопки быстрого доступа YouTube, Netflix, Disney и Prime, которые можно переназначить через TV Quick Action. У нас также в комплекте, как мы видим, смотрите, есть кабели и есть крепежные элементы, которые позволяют нам его закрепить к различным, ну, допустим, какому-нибудь кронштейну. В остальном все. Я предлагаю вам перейти, потестировать и уже потом делать выводы. Но перед этим, конечно же, подписываемся, нажимаем колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши видео. И ссылки на проверенного продавца и на обзор оригинального TD98 Pro лежат в описании под видео. Так что переходим. Технозон. А теперь мы на AliExpress. Смотрите, $380 это не окончательная цена, это вообще ссылка непонятно когда. Заходите и смотрите окончательную цену в описании под видео по ссылке. И плюс еще промокоды, если вы на aliexpress.com закупаетесь, именно на .com. Ну, сразу же они делают акцент на то, что это Google TV и Android TV. Видите, они Google, Android TV, TD98 Pro версия именно на сертификате. Как это реализовано, конечно, мы сейчас увидим на тестах. Теперь дальше у нас здесь есть вот момент сравнения. TD98 Pro ATV 10 тысяч. Ну, это они тут расписывают, конечно, какие-то приложения, но давайте доберемся до основных характеристик. Не сильно отличается он от того, что было. 30 тысяч люмен, 3000 ANSI, контраст 26 тысяч к 1, Full HD честный.
И пошло-поехало. То, что мы уже с вами видели, есть у нас на бачках. 2 по 15 ватт у нас плюс басовая диафрагма. По звуку действительно хорошо. Но вот этот вот момент, кроме того, что Wi-Fi NL1, 1/8, он сильно портит вообще настроение. Хотя, допустим, стриминг посмотреть, например, там Netflix, либо, допустим, там YouTube можно. Но это чуть-чуть расстроило, и прям вот немножко я был обескуражен, почему 1/8. То есть, если уже было делать, то надо было делать толково. Хотя указывают, давайте сейчас посмотрим на тестах. В общем-то, тут они показывают нам, что у нас полностью закрытая оптическая система для того, чтобы не было попадания на матрицу пыли. Они прям на этом акцентируют внимание. 100 тысяч часов лампа. Есть автофокус, зум, автокейстоун, обход препятствий и вписание в экран. Ну и, в принципе, то, что у нас есть именно по реализации самого АТВ. А больше ничего они такого не заявляют именно по яркости. Теперь фокусные расстояния рекомендованные: 100 дюймов с 3 метров, 200 дюймов с 6 метров и 50 дюймов 1,5 метра. Кстати, это еще и не самый длинный фокус, который я видел. По звуку вообще вопросов нет. Звук просто шикарен. В основном все, что они хотели написать. Я думаю, что нужно просто-напросто перейти нам и потестировать. Наконец-то Tandil на официальном каком-то Android TV. Даже не на каком-то, а на сертифицированном с Netflix. При этом это конкретно Android TV, это не Google TV. Давайте так. Очень адекватно все работает. Ну, в принципе, тут неудивительно. Я вам объясню. Дело в том, что данный TV-бокс, который здесь встроен, они именно так делают, он оснащен процессором AMLogic S905Y4. Это, по сути, Skyward Digital TV-Stick. И это очень похоже на Micool KP2. Вот по факту это он, да, там я вот, честно говоря, очень вижу на платформу. Теперь смотрите, ОЗУ 1 гигабайт у нас и памяти во внутреннем хранилище 8. Ну, вы видите, 4380, это по факту 8, просто потому что уходит на систему. Вот 1 гигабайт немножко слабовато. Центральный процессор Cortex A35 по 1,8 ГГц, кстати. Дальше у нас HD интерфейс, но это Mali G31, но это не то, что это не, смотрите, это информация о прорисовке интерфейса, но ни в коем случае не говорит о разрешении самого проектора. Сам проектор 1080p. Теперь Android у нас здесь 11, ну и до температуры нет у нас доступа, поэтому, в принципе, тут дальше и поехали уже смотреть, что он может. Так как во внутреннем вот этом стике, по сути, нет доступа к внешним хранилищам, имеется в виду, если вы сюда вставите диск, то вы получите доступ конкретно через вот такое вот меню, через USB. Вот, пожалуйста, заходим и видим, что у нас есть с вами файловый менеджер, и он никак не связан с TV-боксом, потому что именно из файлового менеджера у нас воспроизводится конкретно все вот то, что есть там HDR и все остальное, весь остальной контент именно с внешних устройств. Ну, давайте зайдем на внешние устройства, я вам объясню. Я хочу сразу же начать с качества изображения, потому что я помню этот проектор Tandil 98, именно прошечку, он прям напрашивается на тест. Давайте посмотрим. Я буду снимать дополнительно вам смартфоном, чтобы вы видели разницу. Смотрите, у нас он хорошо откалиброван, видны все прямоугольнички в яркости, у нас в контрасте все отлично, у него есть отличная заводская калибровка. Докалибровывать ничего не нужно, нет необходимости такой. Основные цвета отличные, амбиент дает сумасшедший. То есть яркость просто топовая. Смотрите, какой хороший амбиент дает и и на черной части. Вот видите, мы специально делаем черную светлую часть для того, чтобы оценивать яркость проекторов. Это очень важно. Если он перекрывается только белое, то это одно. Если черное, то это... Если обе, то это уже другое. То есть проектор идеально подходит по своей яркости для освещенного помещения. Я вам объясню. Дело в том, что помещение сейчас имеет вот такой вот включенный осветитель. Помещение освещено. Это не темное помещение. И снимается при 40% заливке света. Смотрите, у нас полностью откалиброван проектор по градациям цвета. Все квадраты разделимы.
мы видим все квадратики. В первых и в последних должны быть по 2 квадрата. И по 1 квадрату в каждом из прямоугольничков. Идеально, просто идеально откалиброванный проектор. При этом он проходит яркостно-контрастный анализ. Основные цвета тоже отлично. Кстати, вот здесь вот мы видим, видите, внизу все прямоугольнички дополнительные видны. То есть правильно откалиброванный проектор. В сером, в синем, зеленом и в красном цвете все квадратики видны. Хорошо, давайте так, по линзированию. По линзированию у нас... А что у нас, линзирования нету? Что-то не понял. Да, линзирования практически нету. То есть очень хорошо все сделано. И, ну, это чистая 1080p матрица, нет пропусков веточек, поэтому девушка выглядит ошеломительно. И он отлично подходит как проекционный проектор, потому что видны шрифты до 10. Отлично. То есть можно спокойно с ним работать. Так как они заявляются MEMS, очень хотелось бы понимать, будет ли нормально все это дело работать. Но перед тем, как мы перейдем к тестированию каких-то моментов, хочу HDR10 ролик проиграть. Вы знаете, он шикарно проигрывается. Звук. Знаете, что здесь классно? Это звук. Звук просто шикарен. А ну, сейчас перемотаем чуть-чуть. Ох и звук, а. Я вам скажу, как хороший телевизор звучит. Именно как хороший звучит телевизор. А ну, сможет ли он HDR10 проиграть? Ну, здесь он аудио не саппортит. А давайте попробуем теперь выйти в Android и посмотреть, насколько он... Давайте на базу. Мы вышли в базовую оболочку самого проектора. Кстати, мы можем, вот видите, здесь ATV есть HDMI 1, HDMI 2 и стандартная, допустим, оболочка самого проектора. В нее можно войти, если вы не в ATV, допустим, если вы зашли, допустим, в какой-то из интерфейсов самого проектора и нажали на домик, то вы вывалитесь именно в такой интерфейс. Либо заходите в ATV, давайте зайдем именно в ATV. Вот, ATV. То здесь вы будете находиться в Android TV, при нажатии на домик вы будете вываливаться на главный экран. Netflix, пробуем Netflix, как работает. Меня смущает, что на стике 1 гигабайт. Вот это, конечно, плохо. Заходим, видим HD и пространственный звук. Давайте посмотрим. Вынуждены скрывать немножечко, конечно же, изображение. Ну, слушайте, это работает. И хорошо работает. Netflix смотреть можно. Учитывая то, что нет доступа, как я уже говорил, 1 гигабайта памяти, допустим, для просмотра какого-то базового Netflix, YouTube и базовых стриминговых сервисов вполне достаточно. Если вы хотите просматривать контент с USB, то вам достаточно будет просто-напросто использовать интерфейс самого проектора. По YouTube давайте выберем с вами ролики, посмотрим, как это воспроизводит. Так, звук шикарен, сделал чуть-чуть тише. И смотрите, переключилась на 1080p и без дропа вообще воспроизводит. 4К не дает выбрать, только 1080p. То есть вот таким вот образом. Но YouTube работает отлично, что я могу сказать. Давайте запишу для вас чуть-чуть видео, как это воспроизводит. Вот таким вот образом. Ну, очень-очень прилично, очень прилично. Но при этом, как я уже говорил, что внутренний плеер, вот именно внутренний этот TV-бокс, это только для какого-то стриминга, не более, не менее. Рассчитывать на то, что он будет каким-то там вау, не стоит. Смотрите, вот 1 гигабайт памяти, он все испортил вообще. Смотрите, то есть у нас
Wi-Fi 5 ГГц, это единственное, что меня сейчас здесь интересует. 2.4 мне не интересно. Он средний, то есть я не скажу, что он ниже, он плохой, он где-то так, в районе нижне-среднего диапазона, 120 мегабит. Конечно, было бы лучше, если был бы к 200, но, не знаю, сделали как сделали. Хотя, опять же, для стриминга этого хватит. Здесь будут работать любые сервисы стриминговые, потому что здесь есть сертификация Netflix, сертификация DRM L1 и, конечно же, сертификация Dolby. Смотрите, Google White Wine L1 есть поддержка. Также у нас есть настройки самого проектора. Мы можем зайти и увидеть, что у нас здесь есть и Wi-Fi, и Bluetooth, источник сигнала. Мы можем задать начальный источник сигнала. Смотрите, то есть что выбирать при старте. У нас есть именно коррекция экрана, автоматическая коррекция, кстати, очень правильно работающая. Ручная, масштабирование, есть сброс экрана, есть открытая автоматическая коррекция. Это имеется в виду при запуске. Конечно, перевод ужасный, говоря об автоматическом выравнивании. Автоматически избегайте экрана. Ну, вообще, чтобы вы понимали, знаете, что это такое? Это когда стоит какое-то препятствие, оно будет обходить и делать экран меньше. То есть здесь есть настройки фокуса, есть автоматический автофокус, который тоже отлично работает. Есть настройки самой картинки. У нас есть настройки расширенный, мы можем корректировать яркость, контрастность, ну здесь видите, не ясность и насыщенность еще добавили. Корректировка звука, метод проекции, это в зависимости от того, как он расположен, и, конечно же, есть системные какие-то моменты, но они нам абсолютно не интересны. То есть сам по себе проектор имеет две системы, которые есть. Ну, как бы из внутреннего USB он может все воспроизводить только через свою систему, из Android TV он может воспроизводить, скажем так, стриминг. Но давайте включим с вами внешний TV-бокс. У нас есть подключен G2, и хочу посмотреть, что выводится. Да, мы сейчас еще проверим на MEMS обещанный, да, что у нас выводится в параметрах устройства на экран с внешнего HDMI. 1080p 60 Гц дает, не больше. 4К он с HDMI не принимает, он 4К декодирует, мы с вами 4К LG New York воспроизводили. Сейчас попробуем 24 кадра Motion, какое-нибудь видео, работает ли там, скажем так, уплавнение для внешнего устройства. 24 FPS Motion Test. И давайте попробуем, будет ли работать уплавнение. Нет, уплавнялка не работает на внешнем устройстве. При том, что внешнее устройство нет, не работает уплавнялка. Давайте перейдем на внутреннее. Все-таки я попробую найти на внутреннем устройстве. Видите, мы на внутреннем устройстве. Я хочу найти именно, если где-то Motion стандартный, музыка, офис, пользователь. Здесь нету, картина тоже нет ничего. Вообще ничего про какие-то моменты уплавнения здесь нет, к сожалению. Ребят, проектор интересный. Давайте сделаем, наверное, выводы. Ну что, увидели? Рекомендовать как именно АТВ устройство, именно полноценный Android TV проектор, я как бы не берусь. Я говорю, что он есть, Android TV хорошо работает. Как чистый проектор, ну действительно яркий, классный, хорошее качество изображения. Тут у меня вопросов нет. Хорошая калибровка прям с завода, возможность декалибровать картинку из внешнего источника, но без MEMS. И я бы квалифицировал этот, допустим, Tandil вот как реально тот же самый базовый TD98 Pro. Вот серьезно вам говорю. АТВ действительно позволяет обходиться без ТВ-бокса при просмотре стриминга. И стриминг работает достаточно качественно даже на 1 гигабайте. В остальном все. Вы видели все в тестах. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.